Вот оно, Черное море. Как давно я тут не был. Это город Приморское, да? Это село Приморское. Село Приморское находится в 5 километрах примерно отсюда. Это именно зона отдыха. Здесь базы вот все по побережью. Это зона, где дикари останавливаются, заезжают на машинах, разбивают палатки. Ну и наши приезжают, измальчане, молдаване, все сюда купаться. В Молдавии здесь очень много. Дай хоть водичку морскую потрогаю. Холодная, наверное. Рыба сейчас на ноги находится, знаете. Красотень. Красота.